Всем привет! И мы на канале Единорожка. И сегодня я хочу снять распаковку на замечательного питомца Enchantimals Мишку. Это будет такой некий мини-обзор. Это такая серия, там где питомцы продаются по отдельности, и они все виды немножко измененные и блестящие. Основная особенность этих питомцев то, что у них есть ожерелье. И, кстати, сам прозрачный блистер и картинка, которая изображена на заднем фоне, это такой домик. Видно, что у него есть черепица, труба, а он выглядывает как будто бы из дверцы. Вот так вот выглядит задник коробочки. Тут написано, что игрушка произведена в Китае. И, кстати, они выходят все в разных сериях, то есть это просто как бы серия, там где питомцы в сериях. Конкретно этот Мишка вышел в лесу дружбы. Давайте уже распаковывать. Все, я распаковала этого миленького питомчика. Хи-хи-хи. Его, кстати, зовут Сно, что в переводе означает храпеть. То есть он у нас очень любит поспать и при этом еще и храпит. Ну да, люблю я поспать, храпеть, ну что там такого. Он, кстати, продавался в других наборах до этого. Но у него не было таких шикарных глазиков в кучку. Сразу видно, что он шалун. Они у него, кстати, голубые, с двумя бликами. Также у него есть реснички, бровки и также растушевка кремового под глазами. Такие круги. Также у него есть такой кремовенький кружочек около моськи. У него есть язычок, он нам показывает язык. Бе. И также у него есть ожерелье. Оно с розовым сердечком и голубенькими и розовенькими бусинками. Лапки и ушки прокрашены сиреневым цветом. Как ранее я вам уже говорила, он весь блестящий и в блестках. То есть он не матовый, как все остальные питомцы Enchantimals, а блестящий. Также у него есть сзади прекрасный хвостик, прям как у зайца какого-то. И я заметила одну особенность. Ручки с задней стороны у него не блестящие и не в блестках, как с передней. Также у него есть держатель для ручки куколки и дырочка, чтобы соединять с планшетами Enchantimals. И также у него есть причесончик. Это такая ткань, сложенная пополам, и она еще пушистая и очень мягкая. Надеюсь, что вам понравилась распаковка этого замечательного питомца Enchantimals. Что вы поддержите меня, поставите лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока и до новых встреч на канале Единорожка!